Ну а власне про події в Грозному ми зараз поговоримо із нашою гостею. Це Аміна Укуєва, боєць доброволець антитерористичної операції і представник міжнародного руху Вільний Кавказ в Україні вітаю вас, аміно в нашій студії. Перше запитання до вас власне, ви розумієте, що відбувається у Грозному зараз? Чи спілкувалися ви з тими, хто живе у місті? Що вони розповідають? Да, конечно, я понимаю, что там происходит. Там сейчас продолжается война которая не останавливалась с 1999 -го года, с начала Второй чеченской войны. И сейчас это один из эпизодов этой войны. Она просто иногда затухает, иногда активизируется. Сейчас просто один из эпизодов. Просто отношения сейчас людей здесь, люди взглянули под другим ракурсом на происходящее там. И, конечно, это не может не радовать. А под каким ракурсом расскажи? А, ну, сейчас весь мир видит а, то, что а, чеченцы а, борются за свою свободу, за, свою, за возможность жить на своей Богом данной земле, а, точно так же, как сейчас украинцы борются за это право. А, и вся та пропаганда, которая в течение 20 лет активно ведется Российской Федерации, что эта пропаганда не стоит выеденного яйца, и что это такие же сказки, как сказки о распятых младенцах, о том, что наши бойцы сейчас вот украинские пьют кровь младенцев и так далее. То есть это просто грязная, гнилая пропаганда, которая не гнушается Российская Федерация. А вот смотрите, а, за а... Подія взяла за атаку, взяла на себе організація Марат Кавказ, яку за деякими деякі країни визнали її терористичною і вона має релігійний напрямок. Що ви можете сказати? Мені насчет этого не ізвісна пока хто взяв відповідальність. Дело в тому, що что... Це борьба... це в мережі інтернет вони розмістили, що це вони беруть на себе відповідальність? Я вважаю, це борьбой чеченського народу за свою независимость і за своє право на самоопределення. Конкретно хто саме зробив, так диверсію, ету діверсію, я точно не знаю, тому що у мене не було доступу поки що к цієї інформації. А от скажіть, чи можливо, що події в Україні якимось чином вплинули на чеченців? Я думаю, что какое-то косвенное влияние это могло иметь. Хотя бы потому, что Российская Федерация была вынуждена наиболее свои боеспособные части оттянуть сюда, в Украину, и тем самым оголила другие стратегические точки, такие как Северный Кавказ, например. Вот. И там появилась у повстанцев возможность, так скажем, для каких-то более активных действий, для активизации. И также, может быть, моральная поддержка э, вдохновила бойцов на это. То есть вся атака, которая произошла, она может быть не э, э, единой. Э, война продолжается, как я уже сказала. Э, в принципе, это достаточно регулярно проводится такого плана диверсии, но, конечно, такой крупной диверсии не было уже довольно давно. Э, я, честно говоря, не могу сказать, затрудняюсь. Э, мне неизвестно ничего о планах чеченских бойцов и бойцов других на Северном Кавказе. Но я надеюсь, что так или иначе мы все общими усилиями, мы здесь на Украинском фронте, они там, что мы все-таки Российскую империю сможем победить и заставить ее оставить свои агрессивные амбиции. В этой ситуации какой эффект больше, пропагандистский или все-таки военный? Я думаю, что информационная война это очень важная составляющая любой войны, потому что, как я приводила пример, да, что, допустим, вот если два года назад происходило такого плана диверсия, то либо она просто вообще умалчивалась, либо она в очень негативном свете представлялась, естественно, ну, Российской Федерации, потому что, в первую очередь, это они освещали события на Кавказе. И, естественно, что весь мир верил им. А сейчас, вот просто я вижу даже по отзывам на Фейсбуке, в социальных сетях, по личным отзывам простых украинцев, они действительно желают удачи, они ну, радуются тому, что как бы бойцам удалось... Справісти успішної диверсії. І вот. я думаю, що все-таки дуже важлива інформаційна составляє. А от скажіть, диверсія випадково було обрано саме цей день от виступ Путіна перед федеральними зборами чи ні? Не можу знати, але думаю, що можливо как-то приурочили к тому. Тобто, це а, як демонстрація Путіну того, що ми є і ми боротимемося за свою незалежність. Думаю, что это было бы рационально.